Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить очень простой насыпной творожный пирог ⁇ Королевская ватрушка. Этот пирог готовится на самом деле очень легко и просто, а выглядит он потрясающе, прямо как настоящий торт. И он буквально тает во рту. Эта Королевская ватрушка совершенно особенная. Здесь шоколадная творожная начинка, прослойка песочного теста посередине и сверху сметанная заливка. Сочетание просто потрясающее. Все готовится из самых доступных продуктов. Посмотрите, какая она нежная. Песочное тесто, оно пропиталось, такое влажное, вкусное. И сама вот эта творожная начинка, она такая воздушная на одном кусочке вы просто не сможете остановиться. Для приготовления песочного теста мне понадобится К желткам добавлю одну чайную ложку экстракта ванили и также добавлю одну чайную ложку уксуса. Немного перемешаю, я всегда добавляю в это песочное тесто немного уксуса. Оно тогда получается таким более рассыпчатым и хрустящим. В миску просеиваю муку и разрыхлитель для теста. Добавляю соль, сахар, перемешиваю. На крупной терке натру масло. Окунаю его в муку и натираю. Периодически натертое масло перемешиваю с мукой. Руками перетираю все в однородную крошку. При таком способе приготовления масло распределяется в муке очень равномерно. И теперь сюда я добавляю желтки с уксусом и ванилью. И вот таким образом легко тоже все перетираю в крошку стараюсь, чтобы все распределилось равномерно. В итоге должно получиться вот такое тесто в виде крошки. Проверяю его готовность. Возьму немного теста, сожму в руке. Оно собирается в такой достаточно плотный комок, но при малейшем нажатии рассыпается в крошку. Тесто готово. Пока я буду подготавливать начинку, тесто я отправлю в холодильник. Для приготовления творожной шоколадной начинки мне понадобится. Я использую домашний творог. Он такой достаточно у меня мягкий и влажный. Добавляю в миску яйца. Экстракт ванили. Вместо экстракта ванили можно использовать ванильный сахар. Просеиваю какао и всыпаю примерно половину сахара. Всю массу пробиваю погружным блендером до однородности. Если вы не хотите использовать блендер, можно творог протереть через сито. Отдельно взобью белки. Вливаю их в чистую и сухую миску. Добавляю соль. Начинаю взбивать. Когда появилась вот такая легкая пена, Добавляю постепенно оставшийся сахар и взбиваю в белки в крепкие устойчивые пики, постепенно увеличивая скорость миксера. В три приема взбитые белки добавляю в шоколадную творожную массу. Перемешиваю очень легкими движениями сверху вниз. Я хочу, чтобы творожная масса стала очень пышной воздушной. В итоге у меня получилась изумительно нежная и воздушная творожная масса. Выпекать мой пирог я буду в разъемной форме, диаметр 24 сантиметра. Дно я выстелила пергаментной бумагой, ничем его не смазываю. В форму я буду поочередно выкладывать песочное тесто и творожную начинку. Тесто мне надо разделить на три части. У меня это получается по 220 граммов каждая часть. И творожную начинку мне надо разделить на две части. Это получается по 440 граммов каждая часть. Всыпаю в форму третью часть теста. Распределяю его. Вот этот нижний слой я немного прижму пальцами. На слой песочного теста выкладываю творожную начинку. Разравниваю. Снова выкладываю третью часть теста. Причем ее вот так вот легко высыпаю на творожный слой. Ничего уже не утрамбовываю. Теперь выкладываю всю оставшуюся творожную начинку, разравниваю, немного прокручу, чтобы слой более равномерно распределился, и высыпаю оставшуюся кружку. отправляю пирог выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 1 час. Конечно, вы смотрите по своей духовке. Форму я ставлю на средний уровень, включен верх и низ духовки. Для приготовления сметанной заливки мне понадобится... В сметану добавляю сахарную пудру и экстракт ванили. Хорошо перемешиваю. Сахарная пудра быстро растворяется в сметане. Получилась вот такая густая сметанная заливка. Часть заливки отложу в отдельную пиалку. Примерно 2 столовые ложки. И добавлю сюда какао. Перемешиваю. Если смесь получится сильно густой, можно добавить немного сметаны. В принципе, густота меня устраивает. Ничего сюда я добавлять не буду. Эту массу я переложу в кондитерский мешок. Можно использовать просто плотный пакет. Пирог я достала из духовки. Выпекался он у меня 55 минут. Сверху где-то на 30-й минуте выпечки я прикрыла его фольгой, чтобы верх слишком сильно не подпекался. Пирог получился вот таким высоким. Сейчас он немного осядет. Это свойство творожной начинки. Сверху на горячий пирог выкладываю сметанную заливку. Разравниваю. Пирог как будто живой. И также из кулинарного мешка выдавлю шоколадную заливку. Просто вот такими полосочками. И шпажкой сделаю такой небольшой рисунок. И фактически наш очень такой простой пирог превратился даже в красивый торт. Оставляем его до полного остывания. Пирог остыл, и я достану его из формы. Пройдусь аккуратно тонкой лопаткой по краю. Снимаю кольцо. Сейчас буду пробовать. Какой он нежный. Пирог получился просто потрясающе вкусный. Он действительно тает во рту, как настоящий торт. Здесь прекрасное сочетание песочного теста и шоколадной творожной начинки. Невероятно вкусно. Друзья, я всем рекомендую приготовить его и попробовать. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь, кто еще не подписан на мой канал Люда Изигук ⁇ Позитивная кухня ⁇ Всем пока!